Улыбайся, и улыбка, без сомнения, не покинет больше нас. Ты пела эту песню? Эту? А не улыбайся, улыбайся. В другом месте, в другой раз. Вот. И в другом месте, в другой раз будет все гораздо лучше. Ты понимаешь? А сколько тебе лет? Мне 11. 11? А как тебя зовут? Марина, я из города Набережных Челнов. Ну, молодец. Нет. Нет, улыбайся, улыбайся, хорошо спела песню. Знаешь, чего чуть-чуть не хватило, чуть-чуть, вот столечко, да, все было, молодец, правда, прекрасные нотки, отлично было в ритме, все хорошо. Чуть-чуть, очень веселая же песня, переволновалась, перепугалась чуточек, очень серьезно ее пела. Знаешь, улыбайся, улыбайся, такая была, да, чуть-чуть хотелось легкости улыбки больше от тебя, тем более, понимаешь же, мы же не видим тебя, у нас один способ воспринимать мир от нас отобрали, понимаешь, глаз нет, мы тебя не видим, твое прекрасное лицо, твой прекрасный маленький рост, вот этот всю эту милость твою, понимаешь, она на нас почему-то не срабатывает, мы лишены ее, поэтому остается только голосочек твой, и в следующий раз просто, эх, как в последний раз, знаешь, всегда, каждый раз, как в последний, и все будет хорошо, не плакай, а, иди сюда. Нариса тебе хлопает. Тебе. Давай. Хватит. Улыбайся. Так, ну-ка быстро. Взяла себя в руки. И прям серьезным шагом. Все круто будет, правда.